Як і обіцяли, весна в ефірі ранкової кави до нас завітала переможця конкурсу королева шахової дошки Антоніна Шевченко і незалежний експерт цього конкурсу, представник філіалу міжнародного агентства генства Катерина Колтунова. Доброго ранку! доброго ранку вам, і одразу вітаємо і забираємо корону я просто завжди знаєте конкурси веду, а от ніколи корони так і не тримала, Ну, Я не нічого. претендую, я не, не претендуєш? Слава Богу, у нас у цьому немає конкуренції. Взагалі, наскільки була жорстка конкуренція а, саме на конкурсі? Чи ти в принципі була впевнена? Давай так спочатку скажи, це був, о, був бій, можна сказати так, блондинок і брюнеток. Була в тебе впевненість, що переможуть саме брюнетки, і чи є в тебе такі увіреності? не було, тому що більшість дівчат були. конкурентоспособные, можно сказать Конкурентоспособные, <laughs> это Реально, мы все подружились, но мы не было какого-то определенного лидера у нас ну, в нашей команде. Мы нам все говорили, что мы должны быть одним сплоченным коллективом, чтобы была красивая картинка, и мы все старались ради хорошего шоу. Ну, а взагалі, как вы сначала переможете, за какими критериями? Ну, я так думаю, что не только там блондинка или брюнетка. Наверное, еще должна была быть какая-то харизма, обаяние, улыбка просто на ліце і желання вийти і це. Так а тепер питання до незалежного експерту: чому е, мало бути там? Ви побачили те, чого очікували від такого конкурсу. В принципе, когда я шла на конкурс, я ничего не ожидала, так как я была первый раз в Кировограде на такого рода мероприятии. То есть я не понимала, на что это будет похоже, на какую-то самодеятельность, знаете, как вот школьные конкурсы красоты. Ага. Либо же это будет высокий уровень, как мы видим там в столице, например. Но мне очень понравилось. Я... Мне понравился уровень подготовки в плане декорации, в плане постановок. То, что у девушек были своеобразные костюмы. Очень красиво было начало, когда они выходили, переходили. Ну, то есть это создало атмосферу. Плюс э, отдельное слово, нужно сказать, про ведущих. Мне очень понравились э, подводки все, которые были. Все было очень легко. Знаете, вот Но ну, ассоциация проводилась там с Лерой Кудрявцевой и ее компанией, когда они на э, «Новой волне», на «Юрмале». Вот очень так легко, непринужденно, шутки э, совсем были непостановочные. И ребята молодцы, э, голос лился просто. Мне очень понравилось вот в этом плане. Хвалить Марию, хвалить. <laughs> Боже, так приятно. Ну, <laughs> я, насколько я понимаю, белявки против брюнеток. И вы, как специалист Международного агентства заемства, как вы думаете, человекам все-таки подобаются белявки или брюнетки? Может быть, какая-то статистика, или, ну, просто загальные выражения? могу сказать общее мнение. И, в принципе, ну, то есть я буду говорить со своей среды работы, скажем так. То есть это какой у нас контингент? Мужчины и иностранцы. В принципе, в международных знакомствах в процентном соотношении мужчин и иностранцев это в основном Америка. Америка самая большая, собственно, их больше всего. И плюс у них очень большие проблемы с женщинами, потому они для них наша девушка как мечта, как какая-то американская мечта, только в русском исполнении, скажем так. Вот. То, конечно, в свое время Мерлин Монро задала тон, зеленый свет блондинкам, и вот, ну, по своей статистике я вижу, что блондинки идут лучше всех. Ну Плюс, также, если говорить про замужество, то 4 к 2 – это блондинки-брюнетки. Угу. У нас есть фотографии с конкурса. Я пропоную их посмотреть и прокомментовать. И вообще… О. Это была фотосъемка для журнала. Вот... Ага. Тут подворочка. <laughs> это участвовала я в «Королеве национального» Кировоградского национального технического университета. А, то есть, опыт у вас с... уже был, да? Був, да, да. Это а это вот... уже с кон... ну, ну, с просто... Это тоже Канту. Mm. Вот. Ну, а это, это другой конкурс у вас выходит это красы. Можно сказать, четвертый. Первый мой конкурс был в колледже, я училась. Вот тогда все и началось, я поняла, что мне это нравится. Потом второй конкурс это был Мисс студентка в 2011 году. Я заняла первое вице-мисс. Третий конкурс это вот как раз в университете. Я тут четвертий. Угу. Тобто корона у вас вже є, yeah. тобто це вам може й не треба буде. <реш> та й забудете собі нормально. <реш> До речі, Катерина, скажіть, ви згодні з рішенням жирі? Ви незалежний експерт, у вас своя думка повинна бути. Да? Я ж, ж впевнений, що можливо щось ви не так оцінювали, як журі, можливо. Кому-то другому ну, вы дали перевагу, не только переможцам. На самом деле, тройка, в принципе, мне очень нравится. То то, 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 это все... было Да, да то, все то, как и... расположилось. Единственное, не помню имени первого номера, но девочка понравилась. Можно было ее больше отметить, я бы так сказала. Остальные девушки, то есть мне понравилось, как жюри подошло. Каждую отметили по какому-то параметру, каждая получила по подарку. То есть это был действительно праздник для девушек, это было не просто вложила силы и получила ничего. Ну, то есть каждая девушка получила какое-то для себя удовлетворение от конкурса. Ну и в я действительно согласна. Антонина, я знаю, для вас был шок конкурс с питаниями. Никто из организаторов не попереджав Вот реально, знаете, бывает, иногда что не попереджают, но девчата уже готовы. тут взагалі дівчата не знали, що таке буде, і ми буквально вийшли одразу, сказали: от, все, вітаємо. Конкурс питань взагалі, чи злякало це вас, чи можливо це дало як вам плюс? Ну понятне ну, діло, що вовні не присутствувались. я попиталася зібратися і проявити всі свої інтелектуальні способності в цих вопросах. До речі, Катерина, скажіть, будь ласка, що важливіше для дівчини відповісти вірно ну, на такі конкурси? Чи можливо підійти з почуттям гумору? Як це чи іноземці не завжди можуть правильно оцінити наше почуття гумору українське? Ви знаєте. есть такой момент что иностранцы не всегда правильно оценивают но девушка истинная девушка в душе она всегда даже любую неудачную шутку неудачное слово она всегда преподаст обыграет это так что все будут покорены ее обаянием улыбкой и прохающими ресницами то есть и на этом этого будет достаточно то же самое касается иностранцев то есть когда я присутствовала на встречах между девушками и мужчинами и когда был вот этот вот знаете неловкий момент когда ты не знаешь как перед вести правильно ту или иную шутку, но тем не менее мужчины снисходительной девушки очень игривые, обаятельные, и это всегда как бы сводится. А вот, кстати, да, я не понимаю, может у вас такая статистика на выдатель, насколько е... Я перспективными знакомствами, возможно, насколько я сейчас и шлюбы, чьи эти шлюбы? Ну, рассказываю, именно в нашей работе, именно в нашем агентстве, то есть это база более 50 девушек за последние три года, понятно, кто-то уходит, кто-то приходит, кто-то с нами по два, по три года, но вот в цифрах это три брака, четыре брака у блондинок, две брюнетки и одна рыженькая, я так просто вспоминала по цвету волос, а блондинки именно вот такого вот американского стиля: красивые, точеные, а-ля Бритни Спирс, Джессика Симпсон в таком вот стиле. Ну, видно, им нравится такое. Уехали в Америку, прекрасно себе живут, приезжают сюда, две свадьбы одна в Киеве, одна в Америке. Вот девушка у нас одна из пишет сказки для детей. Она прекрасно попутешествовала по миру, у нее хорошие отношения. То есть, я, насколько я знаю, там не брак, но в общем отношения хорошие. То есть все зависит, естественно, от двух сторон, и от мужчины, и от женщины. Когда женщина знакомится с мужчиной, очень все проходит тщательно, куча проверок, плюс с нашей стороны, плюс со стороны там, международного общества это все проверяется. Но главное, все зависит от женщины, я думаю. До речи, а есть опыт на человеке Среди женок закордонных Мне всегда это было интересно, но я никогда не попадала Не попадала на такую информацию Я думаю, что это было бы интересно для некоторых наших женщин Особенно в возрастной, определенной возрастной категории Но, к сожалению, не сталкивалась еще Так вы в Кировограде просите, а что у А Вообще я начала заниматься этим в Киеве А сейчас в Кировограде я открыла филиал И продвигаю дальше, помогаю нашим девушкам так, Как ну. бы... Знайти кращу долю. А вдруг? Ми дякуємо, що ви до нас завітали. Антоніно, вітаємо з перемогою. Рухаємось далі і зустрінемось в студії після невеличкої рекламної і музичної паузи. Джесі джі Доміно. Далі в ефірі. До зустрічі! Дякуємо вам що завітали. Заходьте все будь ласка. До хорону.